Красноармейцам из 3-й школы Карабулака имя Адама Хамхоева не просто знакомо, оно имеет особое значение. Ведь именно их отряду присвоили имя самого молодого героя России. Адам Хамхоев окончил Рязанское высшее воздушно-десантное командное училище. Дослужился до командира десантно-штурмовой роты. Его небольшую биографию здесь каждый знает практически на зубок. По контракту он поступил в 31-ю отдельную гвардейскую десантно-штурмовую бригаду, которая дислоцируется в Ульяновске. Сослуживцы характеризовали Адама Хамхоева как блестящего офицера и грамотного командира. 19 мая 2022 года группа Адама работала в северодонецком направлении, но Адам был тяжело ранен снайпером. Командира попытались эвакуировать, но он наотрез отказался. Он не мог себе позволить покинуть сослуживцев, поэтому стоял до конца. В ночь на 21 мая сердце офицера остановилось. Адам Хамхоев был посмертно представлен президентом России к высокой награде за мужество и героизм, проявленные при исполнении воинского долга. На мероприятии чествуют не только самого командира, но и его родителей. Вы сердцем с сыновьями проживали, молились при досветной тишине, пока они отчизну защищали. Чтобы дети снова в мире жить могли, вы платите седыми волосами. Спасибо вам, поклон мой до земли, за то, что вы героев воспитали. Получили ребята вот такое звание имени героя. И, естественно, их задача, их обязанности, их отношение удвоилось, усилилось, усложнилось, и они стараются соответствовать. А вот Магомеда Ужахова поступок земляка подтолкнул к решению стать военнослужащим. Его отец тоже занимается военным делом, так что школьник уверен, семья его выбор поддержит. Я и мой отряд, мы очень рады, что он получил такое звание. Герои, мы рады, потому что он подал большой пример всем, и мы будем сейчас стараться больше. И таких героев, отдавших свои жизни, награжденных орденами мужества и званием Героя России за подвиги в ходе военной спецоперации уже немало. Ребята ингушской национальности, ребята с республики Ингушетия показали героизм, мужество. Звание Героя России в настоящее время присваивается за мужество и героизм тем, кто сражался в горячих точках, а также за выдающиеся достижения. К слову, Минобороны запустила акцию по доставке писем и посылок для военнослужащих в зону проведения спецоперации. Адреса воинских частей можно уточнить у самих мобилизованных или в местном комиссариате. Хава Газикова, Мухаммад Даскиев. Новости 24.